Всем привет! Я сейчас это записываю ночью. И я нашел такую игру, как Minecraft. Говорится, что эта игра может вызвать тошноту, еще что-то, и может сломать аккаунт. Но это неправда, там можно лимнуть. Ну, страшно, ладно, поехали. Я сделал подчисы. Это не зайти с ума. И, мне страшно. Господи, мне серьезно страшно. А тут меня реально суммают. Я могу лимнуть, это я знаю. Ну, поехали. Ну ничего пока-то. Все нормально. Какие-то текстурки. У меня сейчас текст кассель. Кассель. Нет, кассель. Нет, оставь. Оставь меня. Нет, оставь. Помогите. Помогите, спасите. Помогите. Нет! Стой! Нет! Нет, не заходи. Нет! Выходи. Короче, это реально страшно. Реально, это у меня еще колотится сердце. Господи, там еще какой-то минут, у меня колотится сердце. Я вам сниму еще на компьютер. Да. Я вам сниму на компьютер, как я буду это делать. Там будет лучше. Надеюсь, вы не в наушниках, просто я была в наушниках. У меня колотится сердце, сейчас серьезно. Господи, у меня колотится сердце. Вот я сейчас на компьютере и сделаю подчис, потому что папа мне не хотел подкатить наушники, вот делаю подчис. Это настолько. Ну, поехали. Опа. Я сейчас вам поставлю. Ну. Опа. Я не боюсь. Можно 100 раз коснуть. Нет. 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 Нет, нет. Отстань. Нет. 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 Отстань от меня. Отстань. Отстань. Нет. Нет. Ой-ой-ой. Выходим. Давай. Любилей. Любилей. Моя не кикнула меня.
мене... Так, теснота у меня нету, ничего у меня... У меня только корочится, ну и все. Где все? Так, если хотите со мной подружиться, вот... Где мой ник сейчас? Если хотите со мной подружиться... Сейчас. Вот мой скин. Ага. И самое интересное, мой ник. Если хотите со мной подружиться... Что ж там такое-то, господи, кидается-то полный открытый заезд. Господи. Ай, блин, не крутится. Ладно, просто скажу буквы. 0, 0, 0, 7, А, Л, Е, X, нет, X, ну, а потом там, нет, вот правильно. 007 А Л Е X Е Н Н О 007 Алексео. Потом сможем с вами, подписчиками, можем поиграть в Форсакен. Угу. Да. Ну ладно, будем заканчивать. Всем пока-пока.